И я рад, что могу поделиться словом с вами. И как только я узнал, что я буду служить здесь, в мое сердце пришло слово. Сразу же пришло слово. И мой вопрос, он в том, что вот, почему именно такое слово здесь? Вот, я не знаю. Но пришло слово. Поэтому даже когда сейчас я пришел, когда было поклонение, когда там стоял, я начал молиться. Может быть, взять другое слово, но Бог меня убедил, что не надо именно то, что я тебе давал в Монреале, то и проповедую. Вот. Я его еще нигде не проповедовал, поэтому буду с вами делиться здесь. Название моей проповеди сегодня: ваши сильные стороны могут стать причиной вашего падения. Видите? Настолько название даже не нравится никому, даже никто не говорит аминь. Вы понимаете? Ваши сильные стороны могут стать причиной вашего поражения или же падения. У каждого человека, у каждого из нас, когда мы подходим объективно к своей жизни, мы понимаем, что у нас есть какие-то стороны, которые сильные. Конечно, кто-то скажет, ну, у меня вообще ничего нету. Но это слишком, это, как сказать, ну, не смирение, а лишь смирение. Вообще-то каждый знает, что вот в этой сфере я как-то себя чувствую хорошо, то есть он знает себя. И мы стараемся развивать наши сильные стороны и подтягивать те стороны, которые слабые. Поэтому обычно сильные стороны мы даже хвалимся ими. И это нормально, ничего там такого плохого нет. В Библии написано, в первом послании к Коринфянам 10 главе, пусть она будет открыта, Библия говорит нам, что нам нужно как бы расти. И обычно мы стоим крепко там, где наши сильные стороны, они находят возможности для проявления. Тогда мы себя чувствуем более уверенными. Но в первом послании к Коринфянам Библия говорит нам, что в 10 главе, если кто стоит, если ты стоишь, то берегись, чтобы не упасть. Интересно. Если ты стоишь, берегись, чтобы не упасть. Вопрос, теперь, что нам жить в страхе, постоянно бояться, если мы стоим, то нет, не в этом. Это просто мысль, которая говорит каждому из нас о такой вероятности. Но это не обязательно. Просто такая вероятность существует. Что любой человек, как бы ты сильным ни был, и когда Библия говорит, что ты стоишь, значит ты стоишь. Если ты не стоишь, Библия не скажет, что ты стоишь. Поэтому Библия говорит, если ты стоишь, значит, в первой части ты стоишь. Но все же будь внимательным, будь достаточно смиренным, чтобы понимать, что там, где ты стоишь, то рядом может быть пропасть. Я возьму иллюстрацию из Библии. Мы с вами откроем Вторую книгу Царства. Вторую книгу Царства, глава 14. Пусть он будет открыт. Я буду читать 25 и 26 стих. Я возьму пример Авесолома.
очень интересный такой человек. Это третий сын царя Давида. И когда мы читаем о нем, мы узнаем, что он поднял, так скажем, восстание против отца. Он пошел против отца. Но я не в этой теме. Я хочу подчеркнуть нечто другое совсем. И я читаю с 25 стиха. Не было во всем Израиле мужчины столь красивого, как Авесолом, и столько хвалимого, как он. От подошвы ног до верха головы его не было у него недостатка. Когда он стриг голову свою, а он стриг ее каждый год, потому что она отягощала его, то волоса с головы его весили 200 сиклей по весу царскому. Здесь дают нам характеристики Авесолома. Красавец. Красивый. То есть нету изъянки. Конечно, я не знаю, каким... Мне самому интересно на него посмотреть. Интересно, конечно. Вот как, что за человек таким будет, что не было ничего такого в нем, что все было супер. И также здесь подчеркивают, что у него были очень красивые волосы. И знаете, вот так, ну, не как у меня, конечно, немножко, вот. Немножко, у меня немножко меньше, чем у него. Но шевелюра просто была супер. Я сейчас думаю, все сестры сидят. И настолько они росли быстро и были хороши, что каждый год нужно было постригать. Он стриг их. И когда они это взвешивали, был определенный вес, который был существенным. Это была его сила. Это была его сильные стороны. Я не говорю, что сила была в волосах, как у Самсона, нет. Я просто говорю, с точки зрения личности, просто вот как. Что он был без изъянок. Что волосы были... То есть, он был красивым человеком. Гордился ли он этим или нет, я не знаю. Но факт есть факт, Библия об этом говорит. И так как было восстание, он поднял восстание против отца Давида, было там сражение. И Давид говорил своим генералам, что нужно идти на войну. Но смотрите, моего сына, пожалуйста, не трогать. По возможности, нужно его сохранить жизнь. Это было то поручение, которое они получили. И я читаю теперь 18 глава. С 9 стиха. И встретился Авесолом, то есть, когда его преследовали, армия Давида, и встретился Авесолом с рабами Давидовыми. Он был на муле. Когда мул бежал с ним под ветви большого дуба, то Авесолом запутался волосами своими в ветвях дуба и повис между небом и землей. А мул, бывший под ним, убежал. Но потом история говорит нам, через время, что один из генералов узнал об этом, взял, там его вонзил там, в сердце 3 раза, и он умер, так скажем. То есть он убил его. Тема моя, повторяю, что наши сильные стороны могут стать не всегда, поэтому я говорю слово «могут», причиной нашего падения. В этой истории, которую мы прочитали, Авесолом со всей красотой, как он был красивым,
Все же он запутался за волосами, которые составляли его красоту. Волосы послужили тем, что они застряли на нем. И, конечно, так как он был на муле, мул пошел дальше. И он остался между, простите, небом и землей. Он завис. Знаете, это иллюстрация, которая послужит мне в этой проповеди. Есть другой пример, который могу вам привести. Мы все знаем с вами о царе Давиде. Мы с вами знаем о царе Давиде. Во второй книге Царства, Второе Царство, 11 глава, там описана интересная ситуация. Тут речь идет о Давиде. Написаны тут такие слова, с первого стиха. Через год, в то время, когда выходят цари в походе, Давид послал Иова и слуг своих с ним, и всех израильтян, и они поразили аммонитян и осадили Раву. Давид же оставался в Иерусалиме. Однажды под вечер Давид встал с постели, прогуливался на кровле царского дома и увидел с кровли купающуюся женщину. А та женщина была очень красива. Мы знаем дальнейшую историю. И послал Давида за ней, и впоследствии родился у них ребенок, Давид с ней согрешил. Да, есть грех. Да, Давид согрешил. Но что послужило причиной, почему он согрешил? Потому что он увидел ее. Но как так получилось, что он ее увидел? Потому что он был дома. В царском там, он на кровле, он просто, царь просто, дышал свежим воздухом. То есть, он согрешил, потому что он ее увидел, и было влечение. Он увидел ее, он имел эту возможность, потому что он остался дома. Почему он остался дома? Вот здесь вопрос. Он остался дома, потому что, будучи царем, он мог себе это позволить. Хотя в это время было, когда цари должны были выходить. Но он не пошел сам. Он для себя сделал исключение. Остался, он отправил остальных на сражение. Конечно, он не планировал, что он увидит эту красивую купающуюся женщину. Нет. Он просто себе как царь, подумал, что я туда пойду. Хотя написано, что это время, когда цари выходят на таких сражениях. Поэтому сильная сторона Давида, то есть его общественная или же государственная позиция, которая позволяла ему самому себе делать какие-то отсрочки, послужила, сделала с ним злую шутку, сыграла с ним. Что он остался, и из-за того, что он остался, он потом упал в грех. Дорогие, сколько бывает, что мы с вами, мы лидеры домашней группы, мы лидеры, мы служители. Мы можем призывать всех, нужно на молитву приходить. Мы сами не приходим на молитву. Мы можем говорить, что нужно жертвовать. Мы сами не жертвуем. Мы можем говорить, что нужно посещать людей. Мы сами не посещаем. То есть мы других побуждаем. Мы других
чуть не сказал, агитируем. Но мы других вдохновляем. Делаем все, чтобы, да, давайте будем. Но когда приходит время делать, мы себе находим какие-то оправдания. Да, будет ночная молитва. Мы соберемся, будем молиться. Молиться вместе. Да. Приходишь, а где лидер молитвенного служения? Ну, молитесь без меня, вот направление, о котором молиться. Честно, я не знаю о вашей церкви ничего. Это слово, которое у меня было, я просто его проповедую. Аминь. Дорогие, вот царь Давид, позиция, его именно позиция, послужила тем, что в дальнейшем он упал в грех. То, что мы читали за Авесолома, его красота, то, что его выделяло от всех, то, что было его силой, то, что отличало его от всего народа, послужило тем, что он, понимаете, вот, он потом погиб, потому что он запутался за то, что было его силой. Есть также прекрасная история в Библии. Написано во 2 Паралипоменон 26 главу. Это известная история. Речь идет о царе Ози. Читаю. 2 Паралипоменон 26 глава с 1 стиха. Написано: и взял весь народ иудейский Озию, которому было 16 лет, и поставили его царем на место отца его Амаси. Он обстроил Элау и возвратил его Иудеи, после того, как почил царь с отцами своими. 16 лет был Ози, когда воцарился, и 52 года царствовал в Иерусалиме. Имя матери его Ехолия из Иерусалима. И дальше написано: и делал он угодное в очах Господних, точно как делал Амаси отец его. И прибегал он к Богу в дни Захарии, поучавшего страху Божию. И в те дни, когда он прибегал к Господу, споспешествовал ему Бог. И потом там описано его, так скажем, его преобразование в обществе. То, что он изменил. То есть он вообще поднял уровень страны на другом уровне. То есть, как сказать, он все поменял. Жизнь стала лучше. Он обустроил город. Он там как-то отвоевал какие-то части, которые были потеряны. То есть он сделал все, чтобы страна опять начала процветать. И, соответственно, его власть укреплялась. Но все это есть тут один маленький секрет. Так тут написано, что он прибегал к Богу. Он прибегал к Богу в дни Захарии, поучавшему страху Божию. То есть он прибегал к Богу в дни Захарии. И написано: и в те дни, то есть вот, когда он был при Захарии, и в те дни, когда он прибегал к Богу, споспешествовал ему Бог. Другими словами, в те дни, когда он прибегал к Захарии, когда он учился страху Божьему у Захарии, в те дни, когда он был у ног Захарии, когда он брал, он учился, он был в послушании у человека Божьего, так скажем. Успех сопровождал его. Бог был с ним. И так как Бог был с ним, он делал прекрасное. Он делал угодное в глазах Бога. Он делал хорошее для народа. И народ был рад. Он поднял уровень Израиля.
Соответственно, и его сердце тоже укреплялось. То есть, другими словами, он становился сильным даже в собственных глазах. Но потом случилось то, что случилось. Стих 16 написано: но когда он сделался силен, возгордилось сердце его на погибель его. Интересно, хотя тут было бы, когда он сделался сильным, он еще мог еще больше делать. Тут наоборот. Когда он стал успешным, он сделался сильным, его сердце возгордилось. Вы помните, я читал в первое послание Коринфянам 10 главе, что если ты стоишь, берегись, что не упасть. Речь не о том, что ты должен каждый день бояться, чего-то нет. Нужно иногда думать, что тебе дает успех, что тебя привело к этому успеху. Был Захарий, который был с ним. Был Захарий, который учил ему, да. Захарий не был богатым, возможно. Захарий учил Слову Божьему. Захарий, возможно, не знал, как там воевать. Захарий не знал, как там отстраивать какие-то вещи. Но Захарий учил ему страху Божьему. И успех давал Бог. Не Захарий давал успех. Захарий учил пути Божьему. И так как пути Божьи были правильно научены, то Бог давал успех не Захарию, Бог давал ему успех. И ему показалось, что он может обойтись без Захарии, потому что успешный и делать все, что он хочет. Итак, когда он стал силен, то его сердце возгордилось. Что это означает возгордилось? То, другими словами, мне больше никто не нужен. Я и так знаю, как делается, как строится, как то. Но просто история длинная. Написано, что он потом решил, даже та область, которая была для царей, это было для священников, вот, ходить в храме, и не служить в храме, он туда вошел, чтобы ходить. Ну, я же все могу. Если я мог обустроить, если я мог возвращать какие-то территории, если я мог какие-то башни восстанавливать, что мне тут ходить, что вы тут берешь и что макать, что не могу, что тут такое. Ну, что трудно взять эту кадилу ну, что тут такого? Ну, что тут такого? Трудно, что ли? Вот гордость. И упрашивали его, не делай это. Но его сердце уже пошло дальше в гордость. Его сердце уже застопорилось в этой гордости. Его сердце уже стояло твердо, крепко в этой гордости. Дорогие, и его сила, то, что он стал сильным, то, что он стал более влиятельным, то, что он... То есть, знаете, я помню, кто-то мне говорил, ты что, перепутал, что ли? Вот. Вот. Он как раз перепутал. Ему казалось, что я теперь могу все делать, я же сильный. Дорогие, здесь была его именно роковая ошибка. Говорю, роковая ошибка. Ты можешь быть сильным, Бог за. Потому что Бог не против успеха. Потому что сам Бог давал успех, написано. Это же Бог давал ему этот успех. Бог не против успеха. Бог за. Но вот как мы управляем этот успех? Или же как этот успех управляет нами? Если мы управляем успех, и если наша голова еще на плечах, то мы поймем, что каким бы ни был Захарий,
Возможно, уже старый, только 3 зуба остались. При нем. Мне было 16 лет, когда я стал царем. Откуда там у него мудрость черпать? Ему 16 лет, он стал царем. Но секрет был. Захарий поучал ему страху Божию. Столько мы видели людей, которые приходят или в церковь, или где-то еще. Это может быть на предприятии. Знаете, мы не можем все только духовно делать. Это может быть на предприятии. Тебе помогли, тебе как бы там, извините, опекают, тебе, знаешь, греют. Ты начинаешь подниматься. И на каком-то уровне ты думаешь, что... Или ты... Ну, ты так не думаешь. И я думаю, что я теперь царь земли. Я знаю, что когда только зашел, поверьте, когда вот ближе к двери, я не мог зайти. Такой свет, такой просто мощный свет Божий. Я почувствовал, тут одни святые, безгрешные. Даже... И я со всем своим думаю, Господи, как я тут пройду. Потому что то, что я говорю, это не о вас. Я себе говорю. Вы что, я о вас даже так думать, Господи, упаси Господи, как я могу только о вас думать? Но все же, возможно, кто-то из вас, чисто случайно, ты поднимаешься, пусть это будет внутри церкви, нет разницы, пусть это будет на работе, где-то, тебе помогают, поднимают, и в какой-то момент ты уже знаешь более-менее шаги там, и тебе кажется, что я уже, дорогие, гордость, повторяю еще раз, гордость, превозношение, она убьет тебя. И ты лишишься всего. Он потом стал прокаженным, он лишится всего. Лишь потому, что он подумал, что он стал всесильным. Нужно вернуться к страху Божьему. Нужно вернуться к Слову Божьему. Нужно вернуться к этим отношениями, трепетными отношениями с Богом. Я стал лидером. Человек до того, как он стал лидером, он молился, постился, все. Стал лидером, как погони, извините, появились, и уже не читает, уже не молится, как бы на увы, провезет. Ну как? Наоборот, есть ответственность. Мне нравится одну историю. Возможно, я ее перескажу, но не точно. Вполне возможно, она не точно будет. Потому что я где-то слышал ее или на конференции в Донецке, или где-то. Возможно, наверное, пастор Артур Симонян рассказывал. Мне кажется, но я не помню точно. Но суть в том, что был там какой-то охотник. Это история. Охотник, или какой-то помощник царя, или как слуга у царя, как там... Слуга у царя, такая история, который служил царю. И он поднимался в должностях. Конечно, были люди, которые завидовали его положению, чтобы укоротить все. Но ловить его в чем-то было невозможно, потому что он делал свою работу безупречно. Но люди заметили, что он время от времени куда-то уходил далеко. И уходил, потом где-то заходил в какой-то пещере, и там какое-то время оставался, и потом выходил и возвращался. Люди, которые только искали возможность, чтобы на него доложить, стукачи, простите. Искали как бы, и тут, вау, возможность. Они сказали царю: царь, он, наверное, готовит восстание против тебя. Потому что он туда постоянно уходит, какое-то время проводит, потом там или оружие складывает, или там какие-то, знаете, понарисовали. И однажды царь собрался как-то людей и начали слежку за ним. И он туда пошел. И они следили за ним.
Tot idiot. Izakori tuda. Как только зашел, и сразу бум, облава, все, мы здесь. Кто тут еще есть? Смотрят. Никого нет. Смотрят, он просто сидит. А что ты делаешь? Ну, и вот где-то в углу, там находился какой-то, конечно, не фуфайка, ну, типа как плащ такой, ну, старенький такой. Что ты делаешь? Царь, хочешь знать? Сейчас тебе расскажу, что я тут делаю. Я прихожу сюда, время от времени, я снимаю с себя мою одежду, мое положение, я одеваю этот плащ, мой старый плащ, и я сижу, вспоминаю, кем я был. Я вспоминаю просто, кем я был. И когда я выхожу отсюда, я настолько благодарен, что дали мне такую возможность быть рядом с тобой. Вот, он нашел способ, как убивать свою гордость или же желание превозноситься. И мое послание сегодня к церкви, к каждому из нас, чтобы твои сильные стороны впоследствии не стали причинами твоего падения и вполне возможно твоего рокового падения. Потому что Ози, мы видим пример здесь. Мы видим пример здесь. Мы должны быть очень внимательны. Слава Богу за наши сильные стороны. Нам нужно их развивать. И в то же самое время быть достаточно смиренными, чтобы понимать, это Бог дает. И если ты имеешь этот успех при Захаре, будь достаточно смиренным, чтобы продолжать признавать твоего Захари. Или же твоего начальника на работе, кто тебе помогает в твоем карьерном росте, или как-то там, будь благодарным и человеком, который признательный и который, какое слово подобрать, знаете, есть люди, которые не просто благодарны, да, они вспоминают то, что им доброе сделали. Как назвать это? Признательный, да? Их будет, да? Ну хорошо, признательный. То есть он знает, что ему сделали в жизни. Будьте таковыми. Дьявол, его цель. Смотри, ты стал великим. Тебе больше никто не нужен. Между прочим, ты уже помазанный служитель. Ты видишь, когда ты молишься, как такое присутствие. Но когда тот лидер выходит, не очень. Когда пастор чуть больше, но не как у тебя. У тебя прямо, когда ты выходишь, прямо даже за зданием, я чувствовал силу Божию. Вот, когда такие люди к тебе подходят, ты на них посмотри, знаешь, покажи им дорогу. Я с вами эту дорогу не пойду. Говоря о себе, я служил помощником пастора долгое время. Но прежде всего я служил везде. Я очень рад, что тут я могу говорить то, что есть свидетелей. Вот, Владимир Еременко мой наставник в свое время, послужил нам многое. Я служил в церкви. Я был во всех служениях, кроме служения детям. Вот, я был во всех. И самое важное из всех служений, за которые я отвечал, самое такое служение, которое я до сих пор не могу забыть, это, знаете, это единственное служение в церкви, к которому никто не хочет рост. Был запрет. В начале года, когда это видение церкви, это служение не должно расти. Не должен ничего делать, это служение должно быть. Я отвечал так за похороны, отвечал. Это было единственное служение, когда собирались, говорят, мы начинаем видение, твое видение, чтобы ты ничего не делал.
Но это твое служение. Не нужно ничего делать. Ни молись, ни за рост, ни за умножение. Ничего не надо. Знаете, когда ты служишь, какой-то момент, знаете, ты когда чувствуешь, что я тут когда молюсь, как-то, неплохо, я тут когда проповедую, как-то мой голос уже. Я говорю, аллилуйя, сильно. Как у пастора прямо. Даже чуть больше, чем у пастора. Аллилуйя. Знаете. Скажешь, брат, у тебя такие мысли приходили. А что, я что? Не человек, что ли? Человек. Но было одно. Благодарность Богу, признание. То, что Бог сделал в моей жизни, то, что Бог сделал в моей жизни через этих людей. И я понимал. И я время от времени говорил моему пастору Александру. Я говорю, пастор Александр, я просто говорю, я раз там в 2 года или 3, я всегда его приглашал в ресторан. Мы шли в ресторан, и он сидит напротив меня, я сижу напротив, мы сидим напротив друг друга. Мы там что закажем, начнем кушать. Я говорю, я хочу с тобой поговорить. Я ему говорю, я просто хочу, чтобы ты знал об этом. Я не собираюсь церковь поднимать. Я не пойду против тебя, чтобы ты знал об этом. Даже если что-то услышишь, спроси у меня. И я не пойду против тебя. И третье, я уйду, если будет что-то, роковое, то есть, допустим, явный грех, который ты не каешься. Знаешь, есть определенные вещи, которые у нас есть. Стандарты. И ты не держишься этими стандартами, мы сможем поговорить. Если нет перемен, Но единственное, которое нормальное, если ты меня спрашиваешь миссионером куда-то, тогда я могу быть пастором где-то. Сейчас я при тебе, я с тобой, я буду с тобой трудиться. Знаете, когда я говорил это, я уходил с такой радостью потом. То есть я убивал в себя какие-то мысли, которые могут возникать. Я понимаю, что в вашей церкви такие мысли не возникают нигде, ни на работе, нигде, ничего. У меня они возникали, у меня они возникали. Это был тот способ, который был для себя, как убить эти превозношения. Но, возможно, у тебя другая ситуация. Сколько сейчас мы видим успешных людей, которые, будучи христианами, они успешные. Но потом они понимают прекрасно, что это Бог дал мне успех. Понимают, да. Но ты смотришь, мало-мало от Бога отходит. Но ты же понимаешь прекрасно, что это Бог тебе дает. Бог тебе дал. Ози, это же Бог тебе дал. Но неужели ты не учишься у других? Ты же видишь столько примеров. Неужели тебе нужно научиться у собственного? Зачем? Дорогие, важно, чтобы мы понимали. Бог любит нас. Аминь. Бог за то, чтобы мы были успешными. Аминь. Бог за то, чтобы мы были благословены. Аминь. Бог за то, чтобы мы поднимались выше, выше и выше. И обстраивали, завоевали территории, брали территории. Если мы будем продолжать ходить в страхе Божьем, даже до нашей смерти, все будет хорошо, мы будем стоять. Аминь. Мы не обязаны упасть. Важно. Продолжай ходить с Богом. И пусть твои сильные стороны только укрепляются и укрепляют тебя дальше. Аминь. Пусть Бог вас благословит. Слава Богу. Аллилуйя. Давайте вместе поднимемся. Благодарим Тебя, Господь Иисус. Благодарим.